Готуй сані влітку. Жовтоводські комунальні підприємства по завданню міського керівництва ще з літа розпочали підготовку до зими. Всі добре пам'ятають рясні снігопади минулої зими, які на кілька днів обмежили нормальне життя в місті. Тоді всі сили були кинуті на розчистку проїжджих частин та під'їздів до міста, проте впорати зі стихією вдалося не одразу. Щоб цього року зима не прийшла до комунальників, як завжди, несподівано міський голова влаштував спонтанну перевірку готовності сніговбиральної техніки. Днями він без попередження завітав до гаражу підприємства БЖрео. Приємною несподіванкою стало те, що вся техніка, а це 10 одиниць, знаходиться в робочому стані. До того ж, цієї зими на дорогах міста з'явиться додатковий автотранспорт, подарований місту Бобкет. а так уж автогрейдер, який кілька років простояв в гаражі Пжрею, бо не мав необхідних деталей. У нас по городу по официальным данным 25 единиц техники. На самом деле на сьогоднішній день у нас уже 27 единиц техники всего по городу, которая готова для снегоуборочных работ. На коммунальном предприятии ПЖРО, которое является главным по уборке города от снега, на сегодняшний день в наличии 10 единиц техники. Они все в рабочем состоянии. В прошлом году у нас была проблема, у них была проблема с аккумуляторами. Если вы помните, мы подходили, там одна машина могла завестись, там аккумулятор был, там не было аккумулятора. На сегодняшний день, благодаря усилиям работников этого предприятия, исполняющих обязанности руководителя предприятия Полякова Андрея Петровича, вся техника имеет все необходимое: лампочки, аккумуляторы, навесное оборудование и так далее. Ну и сегодня я хочу торжественно представить то, чего мы ждали для, целый год. Я добивался, чтобы на коммунальном предприятии Пожиро наконец-то э, работал автогрейдер, который у них стоял много лет. 5 или 7 лет стоял автогрейдер. Эта техника нам так не хватала зимой для уборки снега. Э, сегодня вы видите, как он работает. Это очень нужная техника. В городе всего две такие. Одна есть на Вазуке, а вторая есть Пожиро. У Пожиро, хочу сказать, автогрейдер более мощный и более, скажем, приспособлен для, для уборки снеговых завалов. Плюс по договору пользования коммунальному предприятию Пожиро передан трактор Бобкет, который вы видели на полигоне предприятия Чистомиста. Он этот трактор зарегистрирован на управление ЖКХ а Желтовозского совета, а по договору пользования мы передаем и полный материал ответственность передаем коммунальному предприятию ПЖРО. На Навесное оборудование уже мы снимали, там есть щетка, есть роторный снегоочиститель, отвал, измельчитель пней там, и так далее. И так далее. А вот же у вас зауважений нет? Зауважений то чего? Вона вся готова. Скажу сразу, значит, идеально, вы знаете, идеаль, абстракция это идеальное состояние техники. Ну, я хочу сказать так, вот эм, грузовые авто, автомобили МАЗ, которые являются универсальной техникой, они использовались в городе летом, если кто помнит, э, цеплялись в емкости с водой, и они использовались для полива трассы, для мотогонки там и для других работ. Эта техника, надо дать должное э, руководству гаража, работников, которые здесь работают, находится практически в идеальном состоянии. Она не разворована, в рабочем состоянии, все фонари не разбиты, то есть пьяные на них не ездили, не убивали эти машины, то есть отношение людей вот, к этой технике, я считаю, неплохое. То есть, техника, вот это вот, вообще я считаю, практически идеальном состоянии. Автогрейдер. Ну, вы увидите, как он работает. Я считаю, для года этого выпуска тракта автогрейдера. Год примерно, это 90 наверное, 90-а, 89-й год вот этого автогрейдера. Вы видите, как он работает. То есть, я считаю, это тоже идеальное состояние. Бобкэт вообще новый трактора в рабочем состоянии, я считаю, они не в идеальном состоянии, но они в удовлетворительном состоянии. То есть они готовы к работе. Все на ходу, вот зиму мы переживем, он а не так, как в том году. Ну, в том году, понимаете, в том году была зима необычная. Я сам житель города Желтые воды, 62 года здесь проживаю, там часть жил какое-то время в России, в Москве. То я скажу честно, я лично такой зимы, такого снега я не помню. Вот, поэтому, ну, пережили, в принципе, очищали, да, были жалобы, это самое. Но, в конце концов, техника, которая нам нужна, крайне необходима, автогрейдер есть, и роторный снегочиститель есть. Этой техники нам действительно в прошлом году не хватало, да. За словами керівника бжереу Андрія Полякова, зима очікується сніжною і тому підприємство добросовісно підготувалось до можливих негараздів. По прогнозам сніг буде і зима буде сніжна, так що ми к цього готуємося і сподіваюсь обсилиями з допомогою, що нас піддержать бюджет по деньгам, по всему, И мы эти проблемы думаю, будем решать. По технике, да, как сказал Владимир Васильевич, мазы у нас, мягко говоря, более-менее новые. Татара, конечно, были не все у нас в работе. Те, что были, много было у аккумулятора не хватало. Ну, по-моему, сейчас... На 98% у нас там, по-моему, два аккумулятора, она маленькая. Не, не по снегу, по другим тракторам не хватает аккумулятора. Остальные у нас техника, я думаю, мы все восстановили. Уже она ну, не, работает сейчас на этой технике, то пока ну, проблем нет. Я думаю, в дальнейшем не будет. Единственное, что если там видно, что не везде резина новая, ну, резина сейчас мы в закупке и будем менять тоже, 100% поменяем. Есть, пройден был через прозора закуплена резина, оплачиваемая частями, частями, ну, по мере поступления денег мы выплачиваем и нам поступления идут. Сейчас по Рішення утилизируем ми утилізуємо техніку стару, металом, то металом. самое саме ми продадим, і деньги будуть на закупку резины или резини нибудь якогось ну, що нам потрібно буде для роботи в землі приєд в наявності і посипковий матеріал. Щоправда, поки що небагато. Те, що залишилось з минулого року, решту планують придбати невдовзі. Посыпочный материал у нас часть осталась с того года, вот территорию подготовили под закупку. Сейчас тоже через прозору мы делаем закупки и, я думаю, на следующей неделе будет завоз посыпочного материала. Есть соль. 20 тонн и 120 тонн посыпочного материала, ну, говорится, уже на складе есть. Сколько вы, примерно, еще закупите? 700 тонн. 700 тонн на зиму примерно, если зима сложная, где-то тонн надо 500, где-то 400-500 тонн. Вот на прошлом году было где-то 700, вот здесь осталось примерно ну, по документам 140-150, на самом деле здесь даже чуть больше. Вот, то есть где-то до, где до, до 250, тонн. тонн да, до 200, 200 тонн. Вот. Сейчас они 700 закупят, у нас опять будет запас, и если, у нас еще, если будет даже тяжелая зима, на следующий год будет еще 200 останется. Від імені мешканців ми поцікавилися тим, наскільки ефективно цей матеріал буде використаний. Чи збережеться в цьому році традиція деяких працівників ЖЕКів посипати доріжки під час снігопаду і не робити цього, коли ожеледиться? Ну не знаю, як було в минулому, Ну я чесно ні не, не учасника того движення. Бу будемо діляти іменно то, що нужно а не вчасно, вчасно, так. Ну Будет зима, я думаю, будем стараться все выполнять. То бишь, если снег выпал, можно его убирать. Гололед надо посыпать. Но самая главная техника, которая нужна для снегоуборочных работ, для слежавшегося снега, это автогрейдер. Потому что бульдозер, который гусеничный, он хорош, но, во-первых, он не создает ровную поверхность снега, при снегоуборке. И самое главное, он разрушает асфальтобетонное покрытие своими гусеницами. И плюс отвал у него, он не рассчитан для уборки снега с асфальта. Он его заглубляет в снег, и этот отвал потом выворачивает асфальтобетонные вот эти куски асфальта. Автогрейдер установили режим плавающий, и он вот едет ровно, у него база длинная, ровное делает покрытие, даже вот в некоторых странах, в Караде, например, там, в Финляндии, укатывают, выравнивают автогрейдерами вот поверхность снежную, укатывают, посыпают и по снегу ездят. Считается, поверхность неплохая. Що ж, результати перевірки автотехніки БЖрео вселяють надію, що цього року місто перезимує без неприємних сюрпризів. Саме головне трудовому колективу. Колектив сплочений, роботоспособний, молодці. привели технику в состояние рабочее. Если будет зима, то я думаю, что они готовы справиться с теми завалами, которые у нас были. Мало того, в прошлом году еще у нас была проблема, которую мы благодаря Андрею Петровичу и его бухгалтерии ликвидировали. У нас в прошлом году на момент уборки снега не было с ними договора, потому что по разным причинам были выборы, менялось руководство города и не заключили тендер на работы по благоустройству города. В этом году эти работы по проведению тендера, то есть и заключение договора начаты уже, сегодня. То есть эти работы будут проведены, тендер проведен, я думаю. Э, кто выиграет по или другой, как может еще кто-то найдется, я не знаю. Но в конце концов, я надеюсь, что такой договор к декабрю будет у нас. И деньги мы сможем оплачивать с Нового года, если будет снег или другие какие-то у нас чрезвычайные ситуации, где потребуется техника, будут оплачиваться по договору. А остаточну оцінку готовності техніки дасть погода. Наскільки підготувались влітку, буде видно взимку. Коли техніка виїде на міській вулиці, боротись зі снігопадом.